Коля, чисто майку на гвоздике. Играй, гармонь, играй на все лады. Я хочу, чтобы черти заплясали. Ну, теперь гляди, малыш. Это мой звездный час. Хозяйка, чей волкодав? Наш песик. Прививки делали? Что, непонятно? Бешеное животное разгуливает по двору. А наш не спит. Что за цель? Где хозяин? Он в душ моется. В душе моется, а ты в дерьме копайся, рискуя жизнью, вылавливая его бешеных псов. Эй, Гюля, кто там? Наши, наши. Какие наши? Ваши, наши. Алло, кончай. Ты кто? А ну, Гюльсара, догоняй! Коля! Подошли! Похватали с очками! Да сколько взяли, это дура! Лови его, Коля! Ой, Коля, убежит! Стой в натуре! Фраер дохлый! Ну я тебя сейчас догоню, поуродую! Ты стой, дурила, хуже будет! Не говори с ним, Коля! Догоняй, убежит! Всю птицу разгоню. Белую? Какую белую? Гюльсара! Тут какую-то белую спрашивают. Ничего не знаю. Гляди, Коля. Не твой? Лёклый. Хорошая птица. Дорогая. Ну, молодки. Такая молодежь пошла, Коля. Их пальцем тронешь, они завтра тебе во двор дохлых кошек набросают. А думаешь, над тобой начальства нету? Вы сейчас грабеж сделали. Что ты, Коля? Шуток не понимаешь. Ну, зашли к другу в гости, а он в душе. Что нам с тобой делить? А вот молодежь тебе что-то имеет. Говорят, еще одно движение, и цыган без ушей. А что им скажешь? Хулиганье! Давай Плёклого, будем не в загоне, квиты. А про белую забудь, понял? Давай белую. Нету белой, нету! Мартыну отдал, а! Веремин, Веремин! Жус, ну что ты? Товарищ Жусов, вы куда? Отдай ворованное, гад! Ворованное? Держите! Жус, погоди! Жус, погоди, чего я тебе скажу? Жус! Жус, ты предатель, Жус! Ты дерьмо! Жус, ты дерьмо! Ты предатель, Жус! Ну ладно, малыш, разочтемся. Мы с тобой сыграем в крестики-нулики. Сука!